Люба жила в гордом одиночестве уже более 10 лет. Давным-давно ее муж бросил ее и ушел к другой. Дети выросли и разбежались, а жизнь женщины состояла из ежедневной уборки и уходом за животными. Люба была харизматичной, к тому же отлично вела хозяйство. Поэтому даже в такой жизни, как сейчас, у нее были поклонники. Но она всем отказывала, потому что уже давно разочаровалась в мужском поле и понимала, что они в любой момент могут уйти к другой. Шли дни, которые были похожи друг на друга. Но один день перевернул с ног на голову жизнь Любы. Женщина работала в огороде. Неожиданно на территорию ее огорода через забор прыгнул парень. Он сильно хромал и держался за бок. Люба крикнула: «Эй, ты кто такой? Пошел вон с моего огорода!» Парень испугался и попятился назад. Но у него не получилось убежать, он упал в обморок. Люба сразу побежала к нему. Она увидела бездомного молодого парня. Он был неопрятно одет и увидела кровавое пятно на рубашке. Она посмотрела внимательнее и увидела рану. Парень был побит. Женщина тотчас решила отнести его в дом. Там обработала рану и ссадины, затем подготовила чистую одежду. На следующий день незнакомец открыл глаза. Он ничего не понимал и хотел сразу бежать. Однако Люба была неподалеку и остановила его. Он попросил воды. Люба принесла ему стакан с водой. Незнакомец выпил воду 2 большими глотками и попросил еще. Так он выпил 4 стакана и решил представиться. «Извините за беспокойство, я забыл, представился. Я Миша. Я Люда, рада знакомству. Ты откуда весь побитый? Я работал в кабаке недалеко от вашего дома. Там мне приглянулась одна девушка, она была супругой местного бандита. Вот я и нарвался на неприятности. Они меня затолкали в машину и увезли в лес, откуда я чудом выбрался. Можно я у вас сегодня переночую, а утром сразу уйду?» Люба жалилась и согласилась помочь. К тому же ей давно было не с кем поговорить по вечерам. На следующий день Люба услышала стук в дверь дома. Людмила открыла дверь и увидела каких-то незнакомцев. Они поздоровались и спросили, не видела ли она молодого парня, который должен быть где-то в этом районе. «Нет, здесь только алкаши могут гулять, и то раз в месяц. А не местных людей я вообще не видела. А кто этот парень? Почему вы его ищете? Произошел случай, щепетильный и личный, вот и ищем его, чтобы поговорить. Держите наш номер на случай, если увидите его». Люба взяла записку и положила в карман. Она рассказала об этом визите Миши, который уже проснулся. Люба немного поработала в огороде, затем зашла домой пить чай с новым знакомым. Они болтали довольно долго, женщина рассказала о своих детях, а Миша о своей работе в баре. Любе нравилось слушать эти истории, тем самым парень все больше и больше очаровывал ее. Вскоре Миша полностью стоял на ногах. Раны зажили, и он потихоньку начал ходить. Он начал помогать по дому и готовить еду. Наконец он вышел на улицу и оглянулся, оценив, где он находится. Он рассматривал ветхий дом Любы. Он был уже старый и потрепанный. Забор давно пора было менять, а скрипучие двери смазать. Прошли еще несколько дней. Люба сказала, что ей нужно отлучиться на пару дней в город. Приказала, чтобы Миша берег себя. Миша пообещал заботиться об огороде. На следующий день женщина поехала в город. Она беспокоилась о том, что оставила дома практически незнакомого парня. Но мысли о том, что воровать у нее было нечего, успокаивали ее. Лишь домашние животные. Но с ними далеко не убежать. Наконец, завершив дела в городе, Люба направилась домой. Она даже купила сладости, решив обрадовать Мишу. Приехав домой, женщина зарыдала. Она увидела, что Миша сделал с ее домом. Миша за эти дни увидел инструменты в гараже у Любы и решил починить забор, который выглядел теперь как новый. Также он успел починить двери и на глазах у изумленной Любы доделывал облицовку дома. Люба, вытирая слезы с глаз, подошла к Мише и обняла его. «Да ерунда. Позвольте мне доделать начатое, и я не буду больше вас беспокоить». Закончив работу, они отправились ужинать и пить чай с купленными Любой конфетами. На утро следующего дня они стояли у забора и прощались. «Я благодарен вам за уход и заботу. Это тебе спасибо, что проделал такую большую работу, едва выздоровев. Заглядывай в гости почаще. Непременно». Миша попрощался с Любой и, улыбаясь, ушел в сторону дороги. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.